Тема нашего урока – звуковые эффекты. Сегодня на уроке ты узнаешь, что такое звуковой эффект, как добавлять эффекты к звуку, ты научишься использовать меню и команды звукового редактора Audacity, а также сохранять звуковые файлы. На предыдущем уроке мы научились записывать звук с помощью программы «Звукозапись», а воспроизводить с помощью программы «Проигрыватель Windows Media». Возможности обеих программ есть в звуковых редакторах. С их помощью мы можем не только записывать и воспроизводить звуки, а также изменять и добавлять к ним различные звуковые эффекты. Содержание звука можно выделить с помощью различных звуковых эффектов. Например, уменьшение шума, добавление эха, изменение скорости воспроизведения или проигрывание в обратном порядке. Ты знаешь правила? Использование наушников и колонок с высокой громкостью может негативно повлиять на твой слух и в целом на состояние здоровья. После нажатия на значок звукового редактора Audacity на экране появляется окно программы, которое не содержит никакой звуковой информации. Но ты можешь увидеть знакомые тебе элементы окна. Чтобы начать работать со звуком, нужно либо открыть звуковой файл, сохраненный на компьютере, либо создать новую звукозапись. Рассмотрим оба варианта. Чтобы создать новую звукозапись, необходимо воспользоваться кнопкой «Записать» на панели инструментов. Процесс звукозаписи выполняется с помощью микрофона и отображается на звуковой дорожке. В любой момент можно приостановить запись, нажав на кнопку «Приостановить». И продолжить запись снова, нажав на эту же кнопку. Если было записано все, что необходимо, то нажимаем на кнопку «Остановить». Кнопки «Приостановить» и «Остановить» сохраняют свои функции и во время воспроизведения, которое можно запустить с помощью кнопки «Воспроизвести». Кнопки со стрелками позволяют перейти к началу или к концу дорожки. Если звуковой файл уже имеется на компьютере, то для работы с ним его необходимо открыть. Для этого используется команда «Открыть» в меню «Файл». В появившемся окне необходимо выбрать папку, где находится файл и сам файл. Сразу после нажатия на кнопку «Открыть» в окне программы появится звуковая дорожка, такая же, как и при звукозаписи. Теперь можно приступить к изменению звука с помощью эффектов. Чтобы добавить эффект к звуку, необходимо выбрать его в меню «Эффекты». Если результат выбранного эффекта тебе не понравился, то его можно отменить с помощью команды «Отменить» в меню «Правка». После завершения работы над звуковым файлом его необходимо сохранить. Для этого используется команда «Экспорт аудио», которая находится в меню «Файл». После выбора этой команды в появившемся диалоговом окне необходимо выбрать папку для сохранения и имя файла. Если файл сохранять не нужно, то можно просто закрыть окно программы, нажав на кнопку «Управление закрыть». Обычно при нажатии на эту кнопку появляется диалоговое окно, в котором спрашивается, нужно ли сохранить файл. Ответ «Нет» приведет к закрытию окна, а значит и программы без сохранения файла. Ответ «Да» приведет к открытию диалогового окна, в котором выбирается папка для сохранения и имя сохраняемого файла. Сегодня ты узнал, что такое звуковой эффект, как добавлять эффекты к звуку. Ты научился использовать меню и команды звукового редактора Audacity и сохранять звуковые файлы.